Стихотворение Роберта Бернса «Песнь бедняка» Читает Павел Беседин Чем живу я и сам не пойму Никому не обязан зато Я помочь не могу никому Да и мне не поможет никто К сердцу крепко подругу прижму И она меня любит зато Не ревну ее никому И ко мне не ревнует никто Шапки я лишний раз не сниму, но и мне не снимают зато, Не подставлю ноги никому, но и мне не подставит никто. Дела нет до да меня никому, Да других мне нет дела зато. Мог бы плакать, роптать, да к чему? И при мне не ропщи уж никто.